Ребята. Есть перчатка, ребята, перчатка. Уже перчатка есть, ребята. Ребята, от пончиков поддержите. Мила, красоты. Уже у нас две перчатки. Уже лишняя Мила, поставила еще перчатку. Елена, спасибо. 15 секунд. Ну, ребята, должны выиграть, должны выиграть. Должны выиграть. Это Арцах играет, обожаю. <таспоргий> <таспоргий> не надо, мы должны выиграть, ребята, ничего не надо. <таспоргий> <таспоргий> Ой, блядь, я исполнил. <laughs> <laughs> Натали, спасибо. Да-да, Роман. у тебя кто поддерживает армянка? Ну, я, по-моему, наполовину, да. Все, спасибо, друг мой. Мне тоже спасибо, да. Хорошего вечера. Кто поддерживает армянка? Наполовину. Я киев. Перевидела, что у него выиграли. Армянка, пишем. Мила, ты наполовину армянка? Уточнил, да. значит они. Армяне, они это самое. Тут друга уважают они. Значит так. А что? Я не армянин, что? Да не, он не ревнует. У него, у него да, нет, никого не хочет переманить. Нет, ребят. У него такого нет. Он хороший парень. У него такого нет. Это сто процентов. Никого не хочет переманить. Он просто, да, уважает. Он Мне писали, что ей стыдно играть против армян. Как это? Ну так я тоже армянин. Что кому стыдно? Ой, ребята, хватит сплетни это самое, разводить. Ты забросил YouTube. У него есть Freedom. А Freedom это его, да, даритель? А мы сегодня с Фридером, Фрид... Фриданом, Фридером. играли и выиграли. Как забросил YouTube? Там видео сегодня вышло. Иди дивиться. Ми мы Фридема сегодня выиграли два раза. Оскорбление пошло про Милу. Ой, ребята, хватает. А, а то и Фридом, что выиграли, это донатер романтики. Он сказал, я тебя поймаю, потом говорит, выиграю. Мила его сделала, блядь. Фу. Да, хватит сплетни носить. Я тут забанила за грубость нері. Це правильно зроблено. Оце можна банні сразу і не питати. Ну це правильно. Весь сюди і слід так здесь и писали. Ну, здесь забанили, правильно сделали. Правильно разделы. Вот и надо банить. А с а остальными я разберусь. А с остальными я разберусь. Что там. я лимон обожаю, я лимон вообще могу. Ну, я люблю лимон, вешу. Мне нравится. У меня живет кот, я капитрушу. Напомнили моему мужу, он сейчас сажал лимон. Не, сегодня сел один ход дох. И лата пил два раза. У меня было такое, что я работал в Чехове, под Подмосковье, торговал. Ребята, в зубах позастревалась. Так вот я приходил на рынок, доставал я <laughs> <Шторговал> фруктами. <laughs> Брал целый лимон. Не, не голодный же такие так я же ел. Куток. И съедал целый лимон. Прям необходимость была такая, понимаете. И нормально, никогда ничего у меня не болело. Ну, я зубная нить. ребят, извините. У тебя смерти лимона позастывали в зубах? балахат який, ну что сделаешь, а балахат тоже. А что, это плохо? Ну, такая нифига. А что волосатый? <къем> Целый скажуру улучшать зрение. Не знаю, но я ем скажуру. Ну да не хватает витаминов, не знаю, прям седал. Что я хотел рассказать, ребята, и забыл, за что ты начал говорить. Что-то вы мне написали. За да, что я хотел сказать. Чехове. Ну, то в Чехове рассказывал, что торговал Лимон, что-то другое я хотел рассказать. Да лимоны на рынке я ел. Съедал целый лимон. Ну, что-то, наверное. Или что-то писали, я заметил. Очки классные. Что-то хотел сказать и забыл. Или за кого-то про армян витамин С. Ладно, не важно, если вспомню, то вспомню. Да задрали вы с тем зданием мастер-шеф. Чейный, блядь, ЮНЕСКО охраняется той сарай, блядь, за браварами. Успокойтесь. Роздулы. А, про президенты. Во-во-во. Откуда вы знаете? Значит, написал кто-то комментарий. Попалось в видео, написано, что Самвела, типа, Самвела президенты. Я, ну, какой-то канал, я так понял, они там всех президенты, да, биться ж, блядь, если не хочу играть, лизуть. Да, попалось такое видео, что там было типа, президенты, я, и там автор пишет, я думаю, что он бы был хорошим президентом, там, и кто будет голосовать? Боже мой. Мы уже одного клоуна выбрали, еще этого, еще этого. Ну, Во первый год, вот, представляете, я ничего не делаю, я не собираюсь в президенты, мне на ну, 300 лет не надо. Вот кто тут вот это выложил, и обтекай говном. Он что-то выкладывает такое, понимаете? А люди пишут, какой президент, куда он лезет, блядь, ну че дебильное. И там одна там, ой, типа он кто? А он каким боком до Украины? Я написал таким боком, родился, помогаю, плачу налоги, блядь, и помог больше, чем ты, я уверен. Она пишет, типа, откуда ты знаешь? Да по-любому, блядь, не помогла сколько. Что там мне знать, блядь? Во-первых, я тебе не писал, говорю, первый, ты не знаешь и не пиши. Я себя... Какой ему президент? Типа, я себя... Это не я себя назвал, что я хочу быть президентом. Что ты мне пишешь гадости? Или обо мне пишешь гадости где-то на странице? Чокнутые, блядь. Вроде то я, знаете, я хочу быть... Мне надо, я шо. Ой, мы уже одного клоуна выбрали. Ну так тоже вы клоуна выбрали, я не клоун. <coughs> Чтобы не описать такое. Я, во-первых, не баллотируюсь никуда. Я на своем месте работаю. Не лезу туда и не сажусь с ним в свои сани. Вот и все. А если вы посадили кого-то в свои сани, вот теперь и везите. А меня туда не приплетайте, чтобы мы одного клуба выбрали. Я не выбираюсь никуда. Мне не надо выбирать никуда. Кто-то вот придумает хуйню такую, а ты сидишь, блядь, потом попалась, блядь. Да я никого не вижу, президенты. Кого я буду видеть, я буду видеть в бюллетене. И буду выбирать того, кого я хочу. А кому-то говорить я ничего не собираюсь. Ну, вот смотрите, Лиза, это, это ужасно. Лиза и Лиза. Лиза и Лиза. Лиза и Лиза. Это такое. Попалось видео, где там кто-то знал, что я хочу быть, типа, если бы я президента был, как вы, ваше мнение, я думаю, он был бы хорошим. Да я не собираюсь. А то кто он такой? Куда ему? Боже мой. А вы кто такие? А выбрали вы что прям? Он политиком был, что тоже актер был. Так я не собираюсь. Я и не полицию туда, куда я не соображаю. <как> Сидишь и выгребаешь, не за что. Ага. Такие грамотные сейчас. Куда ему? А выбирали, что политика великого тишу? людям делать ничего. У меня минус, да. Я нормально. Или мне нравится, что, знаете, кто-то поет песню какую-то. Ой, послушайте, как надо петь. Хайпа по Самвел поучится, как надо петь. А то он орет. Я не Гурген, я Самвел. Карен. Меня Самвел зовут. Не, очки со встроенной камерой я видел, мне такие не надо. Спасибо, Феникс. Виталик, спасибо. Ага, еще рыбалка, рыбка в гнезде, яичка в пизде, выбирает. Шкура не Привет, Бандер. Шкура не убитого медведя, знаете, называется. Я никогда не забуду. Я играл на фортепиано в музыкальном училище. У меня была очень хорошая педагог. Крабейник Валентина Федоровна. Не знаю, жива она, не жива. Может быть, кто-то знает. Из музыкального училища очень хорошая. Она там шейку падала, бедро мало. Так ее жалко было, потом остановилась. Очень хорошая женщина была. Она хорошо вот на фортепиано меня научила играть. И я всю консерваторию играл ту программу, когда ту, которую учил в училище, Чайковского немножко еще чего-то, еще чего-то, ну потом все уже забылось, конечно, же, не пианист. И вот. Я такой, помню, сижу, там, второй урок, какой мы учим только гамму, то есть, там, до, ре, там, пальчик надо подставлять, короче, после четвертого пальца, то есть, раз, два, три, четыре, потом подставляешь палец опять, потом где-то три пальца, где-то четыре меняешь, чтобы гамму сыграть, вверх-вниз, вот так вот. А я же такой играю, тебе пальцем, блядь, иду такой, та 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 говорю, тут, наверное, надо пиано сделать, гамма, блядь. Можете представить, гамма, это просто до, ре, ми, фасоль, Я говорю, тут, наверное, надо, говорю, пиано сделать. Она, господи, говорит, иду голая по асфальту и думаю, какой бант одеть. Ты еще научись пальцы правильно держать, говорит, ты пиано хочешь сделать. Так вот это и это. Голая по асфальту. Иду голая по асфальту и думаю, какой бант одеть. Я запомнил что-то на всю жизнь. Я ненавидела, что мне указывали каким пальцем играть. Ну а как по-другому? Иначе техники не будет. Если неправильно играть, неправильно изначально поставить пальцы, уже ничего не будет, да, мило? Правильно, держи пальчики, да. Если неправильно ты научишься вот эту тему, уже ты не будешь играть правильно. Не даст со мной играться. Тут именно так, вот оно так, так подстроено, что вот именно так надо играть. Я тоже упирался, но потом понял, что именно это. А мне неудобно так, я хочу вот так вот, каждым пана нет. Я хочу, то есть нет, нет. Що таке? Що таке? Що ти? Що ти? А, такий рідний. І за нос кусати. Ти заліз мене за нос кусать? ти ну, що робиш? Иди отсюда. Така хитра. Ну така ж уже хитра і подла. Хитра і подла. Если в боксе неправильно бить, потом число, да, это все. Если сразу постановка идет неправильно, чтобы волосы потом переучивать очень сложно, если неправильно поставили там гортани. Мышцы фиксируют, потом их надо расслабить, потом их надо другие напрячь. Это очень-очень сложно, это не так просто. кит классный, да. О, Дика. есть дыка, есть Дика. Ты не жена Дикого. Вам привет и всем, кто в чате. Дыка. Интересно. Сайчик. Сайчик. Кривый рих на связку. надо сидить в батле. Романтика в батле. Кто в батле? Черная. Вот я не хочу. Черт, кого я не знаю, не хочу играть. Израиль на кофе пойдем на... да, вах. Когда? Сейчас пойдем. Выходь. В сторону Запорожского шоссе. Паша, привет. Алина, привет. <класс> Босс, привет. У дикого Лилия Ребрикшина. Уже неделю собираєтесь. Вчера да, я слышу, що в Одесі вийде. Ще і цей багно один сидит. Машину з ремонту заберу, увидимся. Хорошо, цей давно... А Алина, по-моєму, в Києві, ребята. Алина в Києві я видел ролики. А в Києві вона не может играть батли. Чому ігноруєш Луна? Ну, ви щось таке писали особенно, що вигнорите. специально Луна, именно вас не хочу прочитать, чтобы игнорирую вас. Специально садится делаю. Поэтому. <coughs> Доброго вечера, привет. Как дела? Вечеринка онлайн коварный такой, да. Кто я? Да, такой коварный, спой песню, Алена. Почему на Запорожском шоссе? <laughs> ну, можно на Донецкой. Алина уже в Испании. Добрый вечер, привет. А, Алина уже в Испании? Добрый вечер. Как там сестричка Русик? Видео еще не смотрел. Андрей, она приезжала, но я ее не снимал. Я из Днепра, да, Маша. Донецком лучшее подгороднем, но а вообще без разницы. А где это подгороднее? Это вот там, где <coughs> Игорь живет, юбилейный, там вот это. Не, у меня насморка нету. Спасибо, Анетти. Так что, с Днепра или что? Ты что, с Днепра, Витальевич? Да, а что? Вас так удивляю. Значит, уже 14 или 15 лет живу в Днепре. Из Днепра. А вы еще тоже из Днепра? А до Днепра, где? А до Днепра под Днепром был. Мне присупер, Вита, да. Карина, я с Подгороднего. Ну, не был под огороднем, а что мне там делать. Я много денег не был. Я езжу только домой, с работы до мамы, на заправку и на магазин. Все. У меня один маршрут. Все остальное еду по навигатору, если там куда-то там или больницы какие-то, или еще куда-то. Привет из Закарпатья, привет. А я Лева, Валентина. Мама в каком районе? На Солнечном. Александр Степанов, фан-встреча будет под Пьяное вишней? Нет, спасибо. пришло ему так нравится когда вот ушко вот так и трошка так делаешь она у него чухмарится Он там лапать тоже чешешь да что лапать тоже чешет, -то лапой тоже чешет. О, нравится ему так нравится страшно мне же чешется ушки им надо чесать ну, так аккуратно надо нет они не в киеве видимо. не да О. Та який клещ. Ну вот, смотрите, кто слизит. Два человека. Ну чо два человека, блядь, играть. Ну шо с ними играть? Для чего? Три льва играю. В багатьох местах Украины, да. Да им всем нравится, когда чуху. Да? Хорошо, ва груп. Apple user, спасибо. Еще одна, еще лучше. В Луцке, кстати, не был. Луцке очень... Молоко, все, смотрите, Лиза, блядь, один зритель, она Лиза, до 1400. Я кого ж ты хуя лизешь? Ну, смотрите. Ну, вот скидываешь анализы. Ну, вот скидываешь ее анализы. Вот скидываешь ее в анализы. Вот такие придурения. Вот представьте, один человек анализы. Батлы, блядь, играть хочет. А я вешу из-за нее. Кабучих. А там, если примешь, потом уже не пошлешь. Та все она разумеет, не дура первый раз. Ее вот так вот это, а потом не можешь сбросить. Она без конца батл кидает. Она без конца батл кидает, вот так вот, без конца кидает, а ты не можешь выключиться. Понимаете, вот зараза, блядь. Это ужас. А хай смотрите, вот хай время иди, хай, вот, чтобы ей не принимать, чтобы она время теряла. Сбрасывать каждый раз не буду. А я ей не могу заблокировать, пока не, не приму. Я не могу заблокировать. Пока приму, потом надо подписаться, потом надо как-то. Я когда-то одна добавилась, блядь, я ее не мог скинуть. И они сидят там, показывают ребенка и начинают клянчить деньги. И без конца, и без конца она хочет, чтобы с ней игра, она не уходит от тебя. Это такая замануха. Это не цена Такое интересно. Помнишь, да, Ирари? Ну, что здесь заблокировал за ней. Почитай вайбер, найдется вставать. Что но... там в вайбере? Какая сенсация в вайбере?

Нормальный, да. Нормальный сахар. Так. так держать, спасибо. Коля показал окна. Ух ты, как Коля красиво сделала. Дивиться, балконик застеклили. Не так хорошо. А что ж она с той стороны белая, что не пойму. Они же должны были серые ставить рамы. Красивое да? вот стекло, такое матовое видите. Я не пойму, что серые сделали. Не будет да, холодно, красиво, да. Ну, красиво, но им же нельзя белое делать. Им надо делать под фасад. Уже фасад серый, а внутри белый. Я тоже оно ну, сейчас все узнаю. Да, Коля, в да. тебе что, били рамы и снаружи? Не, нет, они серые снаружи, это наклейка, понял? Это клеер. А, то есть, а внутри тоже серые или белые внутри? Ну, как не а ты выставил фотку, скинул мне. И там белое внутри. Ну, а глянь, иди. Ну, белые, какая-то наклейка. Белые внутри, <говорит> а снаружи Я понял, Как цвет фасада. Я понял, хорошо, давай. А там видел, какая это? Стекло видел, да. Нераздвижная система посредине. Не, не видел все. Вот так, ты посмотришь посредине окна, там такая штучка, она так открывается и в сторону отодвигается, как будто ездит окно. Я понял, да. Давай, хорошо, поебай в ТикТоке. Система раздвижная. я не знаю, как она, я не бачу, как она там ездит. Она, они внутри все белые, пишет пан. Ну да, наверное. Я просто не знал, смотрю, белые поставили. Ну, намного лучше будет застекленный балкон, она угловая квартира. Представьте, что оно вот с угла будет это снег лететь, и дождь, и все, блядь. Уже не принимаю, не знаю. Вот это уже какая-то, блядь, лизу черти кто. Лезут какие-то чокнуть и играть, я их знать не знаю. Не, хорошо сделано. чтобы будет заметать и снег, и дождь, так сайгак будет выходить на балкон. Там подстилку можно купить хорошую, тепленькую. Там же, там же это самое, знаете, как пол холодный. Он будет хорошо. Принимаю витамины. А что случилось, Коля? А, витамины?